Ответ Осипу Мандельштаму. В марте 1937 года Осип Эмильевич Мандельштам пишет следующее стихотворение. «Если б меня наши враги взяли и перестали со мной говорить люди, если б лишили меня всего в мире, право дышать и открывать двери, и утверждать, что бытие будет, и что народ, как судья, судит, если б меня смели держать зверем, пищу мою на пол кидать стали б, я не смолчу, не заглушу боли, но начерчу то, что чертить волен, и, раскачав колокол стен голый, и разбудив вражеской тьмы угол, я запрягу 10 валов в голос, и поведу руку во тьме плугом, и в глубине сторожевой ночи чернорабочие вспыхнут с земли очи, и в легион братских очей сжатый я упаду тяжестью всей жатвы, сжатостью всей рвущейся вдаль клятвы. А дальше Мандельштам пытается полюбить того, кто уже 4 года гонит его по ссылкам вождя народов за то, что тот в 1933 году напишет: «Мы живем под собой, не чуя страны, наши речи за 10 шагов не слышны, а где хватит на пол разговорца, там припомнит кремлевского горца». И вот он напишет теперь: «И налетит пламенных лет стая, прошелестит спелой грозой Ленин, и на земле, что избежит тленья, будет будить разум и жизнь Сталин». Есть вариант, что было написано в тайне не будить, а губить. Но еще в январе, буквально за месяц до этого стихотворения, Мандельштам пишет оду Сталину. Своего рода стокгольмский синдром. Собака лижет руку бьющего. Время было настолько страшно, что люди внушали себе верить в правоту палачей. Не дай бог нам пережить этого. Я написал ответ. Если мне запретить говорить, надо будет огонь зарыть и оплакивать, заливать, чтоб молчание вызывать. Если мне запретить молчать, будет ветер в окно стучать, будет выть по углам зверье, если скажут хвалить вранье. Если скажут теперь говори, чтобы ветер твой врал изнутри, да не ветер, а чтоб ураган, всех, кто против, порвал по рогам. Но кончился их прожект. Палачи стали жертвами жертв. И как продолжение этого стиха ветер будущего. Ветер несется рваный, с флагами всех времен. Если собрать их раны, Бог через нас проревет. Рвутся великолепия самых крутых эпох. Все господа калеки, раб — это только Бог. Гибнут цари-патриархи, гибнут народы вблизи. Хочется грубо рявкнуть: Господи, затормози! Избранные стали ряжеными, некуда клейма класть. Ветер горит над скважинами, там, где земная власть. Ветер сквозит в души, звездами их напитав. Ночь зеркала тушит, следом за ним по пятам. Души летят в Бога, нет никаких держав. Звезды глядят строго, руки в огонь разжав.